Логопед для вас представляет. Планета голубая, любимая, родная, она твоя, она моя и называется Земля. Сверкая огромным хвостом в темноте, несется среди ярких звезд в пустоте. Она не звезда, она не планета, загадка вселенной. Комета. Освещает ночной путь, звездам не дает уснуть. Пусть все спят, ей не до сна. В небе не заснет. Луна. Галактика молочная, в которой мы живем, рассыпалась космическим, сверкающим дождем. Мы облететь сумеем ее когда-нибудь. Зовем свою галактику мы просто Млечный путь. На корабле воздушном, космическом, послушном, мы, обгоняя ветер, несемся на ракете. Специальный космический есть аппарат. Сигналы на Землю он шлет всем подряд. И как одинокий путник летит по орбите. Спутник! Есть специальная труба, в ней Вселенная видна. Видят звезд калейдоскоп астрономы в телескоп. Объект есть во Вселенной, коварный, непростой. Он звезды пожирает, как бутерброд с икрой. Опасно незаметная и глазом не видна. Такая темно-темная. Черная дыра. Самый первый в космосе летел с огромной скоростью. Отважный русский парень, наш космонавт Гагарин. В небе виден желтый круг и лучи как нити. Вертится Земля вокруг, словно на магните. Хоть пока я и не стар, но уже ученый. Знаю то, не круг, а шар, сильно раскаленный. Солнце! В космосе всегда мороз, лета не бывает. Космонавт, проверив трос, что-то надевает. Та одежда припасет и тепло, и кислород. Скафандр. Это красная планета по соседству с нами. Он зимой и даже летом мерзнет над льдами. Странно, что ни говори, лед не сверху, а внутри. Марс. Все планеты с полюсами, есть экватор у любой, но планеты с поясами не найдете вы другой. В этих кольцах он один, очень важный господин. Сатурн. Подписывайся на наш канал, ставь лайк.